Абсолютно сучасного українського абсолютно абсолютно сучасний модерновий комплекс. Я знаю тут є певні проблеми з покриттям. Треба проаналізувати його стан і сертифікувати для того, щоб він був офіційно сертифікований міжнародною федерацією Легкої атлетики ну, Міжнародною Федерацією. Тоді ми тут будемо абсолютно легально проводити. Всі наші рекорди фіксувати і так далі дуже важливо, що ми сьогодні обговорили з керівництвом області, міста і університету про те, що ми все-таки будемо створити центр олімпійської підготовки. Можливо, це не буде власністю цього центру, це не важливо, але це буде базою, де будуть тренуватися члени національної збірної саме в цьому манежі на період зимової ну, зими, коли неможливо там займатися на повітрі. Це абсолютно. Сучасний комплекс, аналогів в якому в Україні практично немає. Я знаю, що, зокрема, міністерством ведеться робота того, щоб ну, подібні комплекси чи спортивні споруди з'являлися в різних регіонах України. Ну ми намагаємося. От я намагаюся їздити по регіонах, е, маю розмови з обласним керівництвом, місцевим керівництвом. І ми завжди домовляємося про те, що Міністерство буде сприяти побудові нових спортивних споруд в Україні. Зараз неможливо, і у нас немає у міністерства саме видатків на капітальне будівництво, тому що це все прерогатива будівництва в областях, регіонів, саморегіонів, областей. Але міністерство буде сприяти, якщо ми будемо отримувати гроші через фонд державної регіональної підтримки і так далі, тому подібне. У нас є позитивний досвід. А Я був в Хмельницькій пару разів, і ми домовилися, що е, міністерство посприяє, щоб виділяти коштів на реконструкцію стадіону Поділля. Це було Так що в інших областях це можливо теж. Пишемо. Юрій Євгеніч, такі ваші персі надіжди на пор. Здесь это последний этап отбора на Орденский. Какие ну, ну, Понятно, что э, все наши помыслы этого года устремлены в Рио на Олимпийские игры. И э, поэтому к, к Портленду я не могу сказать, что у нас такое неуважительное отношение. Это все-таки чемпионат мира, это всегда ответственно, это всегда серьезно. Но э, в, дан, э, в данном случае, в этом году мы подходим очень э, лояльно и очень бережно ко всем нашим спортсменам. И в Портленд поедут только те, э, легко кому необходимо. Кому это интересно, кому это необходимо, для кого участие в чемпионате мира в Портленде э, ложится в, хорошо ложится в программу подготовки к Олимпийским игрокам. И в этой связи мы уже точно знаем, что ряд э, сильных, сильных наших спортсменов не будут участвовать, например, такие как Богдан Бондаренко или э, Ольга Солодуха. А, однако это... Ни, ни, ни в коем случае не будет для нас проходными такими соревнованиями. Мы всегда стремимся к тому, чтобы достойно выглядеть. У нас, у нас есть ну, достаточное количество спортсменов с амбициями, с хорошими кондициями. И я уверен, что в Спортленде и Спортленда мы непременно вернемся с медали. Однако какого качества и как сейчас? наверное, не очень правильно говорить, все-таки, и в первую очередь, потому что, believer, о чем я говорил, потому что все-таки основная задача этого, этого года это 10. – это Олимпийский Форма хорошая. Я доволен формой. Я реализовал некоторые дисциплины. Еще соревнования были Расписание такое не очень удобное, потому что а много, суток, молодых спортсменов. Они рано начинают прыгать в маленькие высоты в высоту и в шестом. Держал свои начальные шесты, высоты больше, а чем час. час. На высоте час 10 и на 6 полтора часа. Молодых, Это, конечно, чуть-чуть выбивает -чуть как, как бы из сил. Ну, а так в принципе. довольны, если взять отдельные виды, довольны этими отдельными. Доволен спринтом, довольны. Барьерами, высота тоже порадовала, едва. Первые, yeah, первые 15 метров за последние два года толкнул здесь. Поэтому довольно некоторыми размерами. Нет. Немножко нового не получилось. Думаю, фортен здесь получится выступить больше. А это Сергей, ну снова норматив как бы, да, Старались доволен. доволен, хотя можно было под чувством бежать быстрее, но забег немножко не сложился, поэтому... Что не сложилось? Старт или какой-то? забеге, барьер? да, не сложился, бег до первого барьера, и поэтому не смог включиться в ритм. Но в финале получилось сделать, и результат получился достаточно неплохой. Но все равно, вы говорили, что с такими результатами на мировой арене все-таки тяжело. Да, с ним тяжело будет бороться, но будем стараться бежать быстрее, чтобы попасть к меню в полуфинал. Потому что по-другому не смешно туда ехать, сколько можно кататься. же раз в первом круге уходить не хочется. Спасибо. Аня, пишешь? Аня, в принципе, ну вот еще лучше. Сейчас наращиваете форму потихоньку, да? Получается ну, или тяжело дается? Честно, я не, не ожидала, что выйдет такой результат. Просто, ну, просто давала себе установку, чтобы бежать максимально быстро. Вот и все. И я корректировала забеги. Я, я поняла, в чем мое упущение, поэтому в финале я постаралась это исправить получается, вот те ошибки, которые вы говорили, что они раньше были, получается, их Вот в финале я ее поняла, я ее исправила. Потому что остальные старты у меня заграничные были, и я выскакивала одно и то же. То есть эта проблема не была решена. Здесь я, вот в финале я, я исправила ее. Я прочувствовала то, что бег удался. Спасибо. Спасибо. 7.91 это такой результат давненький, честно говоря, Хочу согласиться, да, конечно, это было где-то четыре года назад, как я помню, там одного человек, Кучерява, ну, ну там не лет был Ну, это мой лучший результат в зиме, и поскольку, в общем-то, и лучший результат вообще у меня, это мой личный, получается, вот. Ну, как бы, это удалось, как бы, мне среднее вот, мои попытки были, ну, дальше за 8 метров, обидно, конечно, но все равно для меня это была радость, конечно. Ну когда я в этот момент принял 7,91, я не поверил, что я это сделал. Как бы. Мне поначалу было как-то чуть-чуть и тяжеловато преодолевать самого себя, но, увы, я переборол себя. Я знал, что это важный старт для меня, вот, он для меня много чего значит. Вот. В дальнейшем он мне поможет, как бы там сборы, вот и подготовка. Я рассчитываю отобраться на Олимпийские игры. Я близок к нормативу, я могу это сделать, как бы мне это не сложно пока есть еще время подготовиться, я за это имею уверенность выполнить формат. То есть, несмотря на то, что вы сейчас по молодежи еще можете выступать, вы на этом ограничиваете, не собираетесь выйти на Олимпиаду, да? Да, я хочу выйти на Олимпийские игры, и я уверен, что я буду бороться даже за победу на Олимпиаде. Честно, не удивляйтесь, но я могу это сделать. Я выйду за рубежи и покажу, что я не слабак. И... Поверьте мне, я это не передумали на все да? Нет. Все остается по-прежнему. Для нас сезон уже окончен. Мы с тренером выполнены задачи, поставленные задачи выполнили. Поэтому, в принципе, мы довольны зимним сезоном. И идем дальше, готовимся на лето. Как, в принципе, вот себя чувствуете? Вот такое, ну, в принципе, ну, зимний сезон прошел хорошо, да? Ну, достаточно-таки неплохо, я бы сказала. по результатам, по результатам и все. Да, то есть... В принципе, стабильный результат, но я считаю, что даже моего личного рекорда недостаточно, чтобы составить конкуренцию на мировом первенстве. И поэтому он еще поздно проходит. Мы решили с тренером не зацикливаться на зиме и готовиться к лету. Как дальше планы такие? Сейчас поедем 5 марта на сбор в Португалию, будем там готовиться, а потом должен быть у нас сбор в Турции, уже будем тренировать там эстафеты непосредственно, прибегиваться друг к другу, чтобы отрабатывать связки. Вот, и, потому что я думаю, мы, скорее всего, поедем еще на чемпионат Европы, выполнять нормативно Олимпийские игры в эстафете непосредственно. Поэтому все планы, конечно, на летний сезон на эстафету, на Олимпиаду такой открытый, обаятельный человек. Какая вы, когда выходите на старт, о чем у вас мысли, если какая-то, может быть, злость на насып... Ну, как вы себя заводите? Ну, злости у меня нету. Я выхожу и выполняю поставленные задачи тренера. То, что мы тренируем, и нужно перенести на соревнования, тот же э, выполнить план. И поэтому, ну, может быть, чуть-чуть быстрее. Но мотивация не проиграть самой себе. Спасибо